Хм. Родом или где живу? Где живешь? Украина. Гениальный ответ. То есть я не вижу, что тут написано Украина. Я решил спросить. Краматорск, да? Донецкая область, если вам это что-то скажет. Не Донецкая область, наверное, Донецкая Республика. Не я в области живу. Какой еще области? Что вы говорите? Ну как, Донец, Донецкая республика это часть России? А ну подождите. Да нет. Это что? А, это это, под кастрюльница. Донецкая ну, область. Портянка под, ка... под, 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 под кастрюлю Портянка наматывает. Донецкая этого, область. Да? Нет, здесь ничего не говорит о России. Донецкая область, Украина. А ты не смотри комиксы. Историю надо не по комиксам, надо в реальность смотреть. В реальной, смотрю, я живу в Украине. Это комиксы. Я живу в Украине, я живу сейчас здесь. Это комиксы, это под кастрюлю я надо одевать. Я сейчас здесь живу, в Украине. какой в Украине? В ты живешь? В Украине живу. В Украине? Так, а что такое Украина? Государство. Нету такого государства. Есть такое государство. Давай я тебе докажу, вот, вот шесть пунктов перечислю, а ты сам ответь как просто взрослый на, на человек. По-спокойному. По ответь вот. на, один а на один вопрос. На один вопрос ответь. Путин начал специальную военную операцию против какого государства? Он, специальная военную операция не против государства делается. А против кого? Она ставится задачей и они выполняются. Она не против государства. Путин 24 февраля записал видео обращение к украинскому народу где сказал что российская федерация будет проводить специальную операцию на территории украины и просит не вступать в бои ну зачем ты сейчас пытаешься заниматься дискредитацией президента российской федерации Противоречие, что я сказал сейчас. Еще раз говорю, спецоперация же проводится на территории Украины. Вы со своей мовой, вы совсем перестали... Спецоперация свал... проводится на территории Украины. Да? Ну ты все ты ответил. Украина это государство. Против Украины. Она проводится, спецоперация, на территории Украины. А Украина это что? Ты не понимаешь разницу? Что такое Украина? Ты русским языком владеешь? Украина это что такое? Сейчас я... мы сейчас к этому перейдем. Ты русским языком владеешь? Я с тобой на русском языке общаюсь. Ну, ну, ну одно дело общаться, другое дело понимать его. Я же тебе только что сказал. Что Где, Путин? Твой Где президент? Путин сказал, что против Украины? Я еще раз повторю его слова: специальная операция будет проводиться Проводится, на территории на Украины. На территории Украины. Украины. Все верно. Украина это что такое? Все верно. Что такое Украина? Все верно. Все, переходим. Что к шести такое пунктам. Украина? Вот это об этом сейчас. Ну да. Вот это об этом. Давай. Вот смотри, признаки государства, неотъемлемая часть и признаки квалифицирующего государства. Граница, это того, чего у вас нет. Территории, это то, что у вас отняли. Население, то, что у вас осталось, 20 миллионов из 42 бюджет, которого у вас нет, инфраструктура, которую вы конституция, которую вы в 2014 году и президент, которого у вас нет, у вас есть по этим, Вот По этим признакам я могу заключить, что такого государства, как Украина, нет. Сейчас прочтем с тобой договор между Россией и Украиной. Какой договор? Ну, сейчас прочтем. Договор был с Украиной. Украина закончилась в 2014 году. Так, договор между Украиной и Российской Федерацией о, так. о границах. А ну давай сейчас посмотрим. О а, границах? Да. О, ста, слушай, он сейчас имеет статус действующий. Прикинь? Это, это кто? Э, это договор, между, договор, который ратифицирован, подписан Кучмой и Путиным. Ратифицирован да. даже? Да. С Украиной? А, еще и слушай, на сайте президента Российской Федерации кремлин.ру этот договор находится. Договор между Российской Федерацией и Украиной о российско-украинской государственной границе. Киев, 28 января 2003 год. Российская Федерация и Украина, именуемые в дальнейшем договоряющиеся стороны, руководствуясь целями и принципами Устава ООН, а также положениями Хельсинского заключительного акта, основываясь на положениях договора о дружбе, сотрудничестве и партнерстве между Арафией и Украиной 31 мая 1997 года, исходя из необходимости урегулирования вопросов прохождения Российской Украины Государственной в целях дальнейшего укрепления дружественных, добрососедских отношений между народами России и Украины. Э, слушай, да. э, так, 28 января, далее 23 апреля э, ратифицирован, э, был да. подписан Путиным и вступил в силу 22 апреля 2004 года. А ратификация что такое по вашему? На сегодняшний день этот договор имеет статус действующий. А, а теперь что, а что, ю, а что такое ратификация, ратификация по, по, ратификация по, по, по законодательству Российской Федерации ⁇ это один из видов, где власти Российской Федерации придают юридическую силу этому договору. Но колышки, это, колышки били? это один из... А в договоре да, можно прописать, что договор вступает в силу в день обмена ратификационными грамотами, ага, в день так, подписания, так. или же так. в день ратификации. В договоре написано, что он вступает Колышки, кол... в. Договоре... Колышки, Еще раз. В договоре написано, что он вступает Я услышал, услышал. Я услышал. Так он же, он, я... Же, он же вступил в силу. Я слышал с первого раза. Договор может быть. Может вступать в силу лишь в тот момент, когда он выполняет все те пункты, которые в договоре прописаны. А, да, да, так да, вот, после того, как договор, все, что в нем было прописано, было выполнено, он приобрел а, юридическую силу в момент ратификации договора. И вот этот договор по сегодняшний день имеет статус действующий. То есть Это я слышал. Российская Федерация признает территорию Украины, а Украина признает так. территорию Российской Федерации все, да? в, момент, все, в момент ратификации этого договора. Так. 22 апреля 2004 года. Так, так, все. По второму кругу, надеюсь, не пойдешь. По третьему. Слушай, акулышки вбили, вот так, чтобы было понимание, что вот конкретно вот на этот квадрат есть вот, по та полоса. Отвечаю тебе. В этом договоре есть полож... приложение 1 и 2. Полностью. Вся картография проведена между а -а -а. Украиной и Российской Федерацией. То есть, а -а -а. по этой картографии, власти Украины и Российской Федерации определяют, где проходит граница. Большущий документ там почти 700 страниц со всей картографией. А, всех всех а я другое слышал. Так открой договор этот. А я другое слышу. Договор не открой, нет? он имеет статус действия. А жителей. источник, из которого ты прочитал? Кремлин.ру Да? да. Ну, ну, я прочитаю обязательно. Я тебе сейчас ну, На сегодняшний момент есть граница тебе Украины? Тебе показать сейчас или нет? Да не надо, я тебе поверю. Я потом сам посмотри, прочитаю. Посмотри. Это. На сегодняшний момент есть границы Украины? Есть, потому что этот документ имеет статус действия. Ну, как, ну, как она может быть, если там находится... Там вообще вот э, Крым в России, Донецк в России. это кто сказал? Где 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 граница это проходит? Крым в Украине, Донецк в Украине. Не не не, не. какие признаки там украинства там? Рубль российский, То, что законы какая... российские. Хорошо, смотри тогда я пытаюсь с тобой до до тебя там Россия? Хорошо. Херсон это Украина или Россия? Не знаю, нет, мне сто процентов. Вот смотри, в Конституции Российской Федерации написано, что, что Херсон. Вот, вот это все определенно и дает понимание, что, Российской... что у нас есть еще... границы. Не перебивай меня. В Конституции Российской Федерации написано, что Херсон это Россия, а в Херсоне гривня. Законы Украины, Конституция Украины, валюта, все остальное. Херсон это Россия или Украина? По законодательству Российской Федерации выходит, что, они, что Россия поставила вашу границу под сомнение. Под сомнение. Так выходит, что Российская Федерация, подписывая международные договоры с другими государствами, пытается их нарушать. Но в то же самое время она не отказывается от своих обязательств. И она не отказывается от признания этих границ. Представь, на сегодняшний день две одна страна и одна федерация воюют между собой. И вот эта федерация признает территорию, территорию Украины. диссонанс, да, какой-то не клеится, да, что-то? Российская Федерация это государство. Может которое... быть, у тебя информация неверная. А ну же расскажи мне, как это документ, который у вас имеет статус действия. Ну, у тебя же не клеится что-то. Нелогично же, ты сам сказал. Нелогично это Россия. А нелогично, знаешь почему? Что? Потому что тебе в уши. Кремлин.ру, да? Где они признают этот договор? Нет, нет, интернет вот этот ваш, украинский. А давай я тебе покажу сейчас этот сайт, а ты мне скажешь, это ваш сайт или нет. Смотри. У нас тема-то была о чем? О том, что Украина как государство Долго. не Я тебе только что уже показал, почему существует. Договор заключали мы с Украиной, которая по своей конституции обязалась быть вне блоковой, которая ага. была добропорядочной Украиной Какой как долгов, самостоятельное Какой государство. Долгов? Но в 2014 году та Украина был государственный переворот, и получилась ша, с которой ни один договор не действует. Слушай, а Российская Федерация когда-то обещала быть неядерным государством и э, быть нейтральным государством, не вступать в военные блоки. Никому не обещала. Ну давай прочтем Беловежское соглашение. Беловеж... Кому мы обещали, слышите, тепло Белошай... там в ужас кому может ядерная что-то согла... обещать? Не кричи, ну, кому? Ты, Не кричи. ты Посмотрим, ты серьезно? прочтем сейчас, что обещала Российская Федерация. Что ты кричишь? Кому, кому? А я тебе сейчас прочту. Кому, кому? Так, итак, читаем внимательно Беловежские соглашения были подписаны они когда? Сейчас я тебе скажу. Беловежские соглашения. Подписались они 8 декабря 1991 года. Здесь что написано? Значит, подписали их три государства. Точнее, два государства и одна федерация. Это Украина, Беларусь и федерация. Высокие договаривающиеся стороны признают и уважают территориальную целостность друг друга, и неприкосновенность существующих границ в рамках Содружества. Они гарантируют открытость границ, свободу передвижения граждан и передачу информации в рамках Содружества. Государства, члены Содружества будут сотрудничать в обеспечении международного мира и безопасности, осуществлении эффективных мер сокращения вооруженных и военных расходов. Они стремятся к ликвидации всех ядерных вооружений, всеобщему и полному, полному разоружению под строгим международным контролем. Стороны будут уважать стремление друг друга к достижению статуса безъядерной зоны и нейтрального государства. А теперь вопрос тебе. Если у Украина по сегодняшний день не состоит ни в одном военном блоке, если у Украины нет ядерного вооружения, каким образом по этому договору Российская Федерация по сегодняшний день не сократила, а только сделала еще больше ядерного вооружения? И каким образом спустя полгода после подписания вот этого договора она взяла? и нарушила его. Сделав ОДКБ в 92 году, является основателем ОДКБ военного блока. А мы же договаривались с вами. Без ядерного оружия. Нейтральное государство. А что ж случилось? Время, время, время. Ну, что ж случилось? Время. Я жду твой ответ. Время, ты воду льешь. Я не беру сейчас 14-й год! Я тебе отвечаю, я тебе отвечаю. Давай. Ты меня слышишь, давай. кивни? Давай, жду. То, что ты прочитал, там нет никаких обязательств. Там будет стремиться уписано. А где Украина? Будет стремиться а где Украина обещала? к сокращению? Я, я сейчас говорю. Ага, ты ага. долго стихи читал. Давай, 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 давай. Вот. Там написано: будет стремиться к сокращению. Понимаешь? Она стремится? Куда? ну сокращать ядерное вооружение нет она же там обещала ну по, но обещала кому украине беларуси украина за... нет. в беларуси все четко нет, нет, нет. Российская... мы даже им поставили Российская Федерация... вот. во первых во вторых что? во вторых что? во вторых что что вот эти белорусские подписания подписали три три И этот день настанет. Этот договор имеет статус действующий. Что ты не... Еще Просто раз я повторю. Политические, Украина политические... не говорила в 91-м или 92 втором году о НАТО. Она об этом не говорила. Но Россия спустя полгода уже нарушила этот договор. Она является сооснователем военного блока под названием ОДКБ. Украина отказалась от ядерного вооружения, она имеет статус неядерного вооружения. Россия продолжает. Что ты не... Я тебе звук уберу, если ты мне звук уберешь. Что ты не... Задаю тебе вопрос. У Украины не было никогда ядерного вооружения. Это стояло российское, советское вооружение, где кнопка находилась в Москве. А вам... не выполняете? Потому что вы, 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 вам, вы вам нарушаете этот договор. Вам дали возможность создать страну, а Зач... вы ее зачем вы нарушаете этот договор? Ну, перед кем нарушаем? Перед Белоруссией и Украиной. Сука, Беларуси все нормально, что? а Украина кто такая? Еще раз задай, зачем вы его нарушили в 92 кто, така... кто такая Украина? Зачем вы его нарушили в 92-м году? Перед, перед кем? Что мы, в смысле, что мы нарушили? Перед кем? Перед Украиной? И Беларусью Кто такая Украина? И Белоруссию. С Беларусью у нас все четко. Ладно, ну слушай, Но это даже не нет. Иде... Давай, слушай, давай вернемся к твоей теме, потому что это обсуждать ты типа запутался. Ты говоришь... Укра... Я запутаюсь? Ты, ты запутаю. говоришь... Ты... Украина, Россия... Это обещ... суть украинства. Ты Скакай... говоришь, Украина обещала России быть нейтральной. Где то прочитать? Да, это ваша Конституция независимости. Вашей такой, это как подпи... Как оно, не Конституция независим. Это было написано вашем, как, о... как о независимости. Что ты на этих б... условиях вы получили независимость. На этих условиях. Ну, это... когда вы его нарушили, у вас, вас забрали Алло. независимость. Это ты говоришь о декларации независимости Украины? Да, а ну подписано им, а ну, им, именно, именно а ну давай на этом прочитаем. Условии. Декларация, декларация про незалежность Украины. А ну слушай, вот это... Вот... Что такое незалежность? А ну давай прочитаем. За... Сейчас открою. А ну давай прочитаем. Декларация. Вся беда в том, что вы по-русски не понимаете. Сейчас Но, прочтем знаете... с тобой еще декларацию. Ты говоришь, там Украина обещала России. Декларация про Державный суверенитет Украины. А ну давай прочтем, слушай, вот это интересно. Это получается... А, внешняя и внутренняя безопасность. Украинская СССР имеет право на собственные э, военные силы. А, это не то, подожди. А, вот. Украинская СССР провозглашает про свои намерения стать в будущем постоянно нейтральным государством. Вопрос. Где Украина говорит о том, что она не будет нейтральным? И где здесь упоминание о России, что она это обещала России? Где? Okay, там, где вы, ты прочитал. Мы с тобой только что читали Беловежские соглашения, где говорится о том, что Россия, Россия, она говорит, что она будет стремиться там уважать суверенитет, безъядерный статус и нейтральный статус. Я тебе задаю вопрос. В этой декларации написано, что Украина что-то обещает России. И написано ли в этой декларации, что Украина говорит о том, что она будет нейтральным. Вот она говорит, вот завтра, или там 01.01.2015, она нейтральное государство, она об этом говорит много рисуешься, много слов, ты как это... Декларацию открыл. Где здесь написано, что Украина обещает России? Он сказал ответ. Где здесь написано, что Украина обещает России? Вот где ты прочитал, там и написано. Я тебя скипаю. А знаешь у нас на этот случай, что есть? Вот вы слишком хитро. Я тебя скипаю, потому что это бессмысленно. А у нас на такой случай знаешь, что есть?